новинка грустна. Будь ласочка. Знаешь, что-то такое начало работать, что-то там, черабы рабы сбунтовались, чьи с ума сошли. Что то и делать? Одного, одного, человечка, очень гарного, это шника в Полтаве пристрелили. Ой-ой-ой. Да, но ну, этих негодников двоих поймали, пока непонятно, кто и что, но как бы их словили. А У -у -у. вот еще один случай произошел сегодня. Слушай, там гроб, что произошло в Полтаве, в этом, в Балаклаве, что-то подошел до ТЦК-шника. Попытался ну, его разоружить. Подробности не будем, подроб, подробности не будем, потому что ТикТок там разберется. Угу. Ну, добре, добре. да. Кажется, что там да, чей-то сын, цифровать... чей пришел вызвать Но это не подтвержденная информация. Не, непонятно, не, не, да. нету такой информации, пока непонятно. Так. Ну... Вот. Главное, что их задержали и правосудие будет. Окей. И также ровно, ровно возле местного ТЦК. Там, где святые люди, вот эти все, которые за которыми будет победа, так. произошел взрыв, есть погибшие, там вся улица перекрыта, там что-то творится, такая, это все Гунян поведомляет. И, да, по, а погибшие вот ты кто, Погиб, а? кто дядько? с ТЦК, или просто люди, прохожие? Ничего не пишут, нема информации, дядьку. Незразумело. Проказана секретная информация, что, что ж все молчат. Понятно. Ты смотри, какая опасная все-таки у них работа, как они и говорили, ТЦКшники. Видишь? А кто-то им не верил. Жестко, жестко, дядька. Надо отбывается. срочно им зарплаты поднять и дать больше полномочий. Смотри, что творится. Да Та там и так им по 10 миллионов выплачивают, когда что-то Мало, мало, мало. Ладно, дай Бог всем здоровичка. Живить долго, да не умирайте. И не кашляйте. То и так. Давай, ты на звездку.